Эх, ребяточки, всем здрасте, здрасте, здрасте. Пиратская жизнь на связи. Так, Вова, давай здесь сядем. Так, надо столик занимать. Только давай не вот наш. Не хочу, я здесь завтракаю. Пойдем другой. Пошли. Вот. Хотел сейчас взять, что там, шашлык, не шашлык. Короче, там шашлык делать куриный. Что-то нам не захотелось. Ну, сходил что-то другое. Надо столик найти, интересно. Смотрим, что же сегодня вкусненького дают. Ой, здесь я вчера очень вкусные такие штучки видела. Сделала себе опять греночки. Он, видите, как сыр какой-то. Вот здесь вот сыр, чеснок, красота. Сейчас сделайте пару греночек. Будет очень вкусно. Пока не есть. Это прям шикарная вещь. Обалденно. Вау-вау-вау. Салатики всякие разные. И с маслинки нарезанные. Интересно. Это лук. Класс. Салатики какие-то такие необычные. А свеклы нету. Чего больше? Я фузелине. А ты не фузелине? Если можно еще дополнительно добавить. Гарлик. Гарлик. Да. Мо. Еще. Еще. Good. I know. But I like it. Good. Супер. Он говорит, очень острый. Сейчас будет вкусно. У меня там уже макарошки отвариваются. А прикольно, они тогда сварили. Оп, и туда. С грибочками, с зеленушкой. Супер. Так, учись, Вова. Учись. Тарелочка. Окей, yes, окей. О. Да. Такая красота. Что-то я соскучилась по нашим родным макарошкам. Мне тут Вован открыла, оказывается, мы скоро домой. Я что-то даже как-то в времени потерялась. No spicy? No spicy. Чуть-чуть. Ну, чуть-чуть. Little bit, чуть-чуть. Little. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Пинь. Все, хватит. Паста. Получилось. Можно сверху, значит, сырочком. Это будет вкусно. And cheese. Короче, рецепт. Супер. О, все. And maybe cheese. Чуть-чуть. Good. Thank you. It's very good. Thank you. Bon appetit. О, смотрите, какая красота мне получилась. Супер. Ребятушки, всем здрасте. Ну, короче, продолжаем. Банкет. У нас сегодня паста. За чей счет этот банкет? Кто платит? Ну, явно не за наш. Сегодня я. Все. Мы навалялись на море. Кстати, какие мы красные, красивые. Так у меня... Пойдешь? Нет. Я вообще сегодня как правильно. Смотрите, у меня одна тарелочка спагетти, точнее, это макаронов, да, фузелини, тарелочка салата всякого разного, супчик, брокколи. А Вован себе целых 2 тарелки набрал. Смотрите. 1, 2, 3. Лучше бы суп взял. Суп какой-то не такой. Нормальный суп. Что тебе не нравится? Хороший суп, брокколи. Из брокколи взяла? Да. Там был томатный. Ой, слушайте, я уже как очковая панда у меня, смотри. Я как лежала в этих очках, как и осталась. Короче, приедем красивые, красномордые и загорелые. Да. Какая прелесть. Какая прелесть. Где тут мои штучки? Я вам себе, смотри, какую красоту сделала. Брускетты. Брускетты. Да, никак иначе. С чесноком, с помидоркой, с сыром. Он мне сейчас макароны делал. Я говорю, гарлик. Он говорит, он очень злой. Я говорю, I know. More. Что? Ты сначала без гарлика. Вот я тебе сказал, с сильного гарлика. Я обожаю чеснок. Я могу его свежим
есть. Да, он не острый, но Он у них пахучий, но не слишком. и сырочек сверху. Великолепно. Я не поняла, это маслины такие у них здоровые, да? Да, резаный. И кропчиком. Сейчас пришел, он мне сделал. Там еще подошел дяденька. Да? То же самое. Просил. О, мы сейчас так это повалялись, короче, на пляж. Как вы нам и говорили, мы сделали все, как вы просили. Мы 2 часа почти лежали, загорали. Ну, видите, доказательства На лице. на лице. Все, дышали морским воздухом. Все, как вы просили. Сделали все, как вы нам желали. Все по вашим указкам. Да-да-да. Да. Дышали воздухом морским, загорали. Как правильно отдыхали. Сейчас вон ролики, мемчики смотрели. Еще на одного прикольного блогера наткнулся, называется Камикадзе Ди. По-моему, так. Короче, он это Зеленского пародирует. Мне так прям понравилось вообще. Дядю Славу еще смотрели. Ну, в общем, короче, подборки. Самого смешного, да? Ага. Ну, слушай, хороший сон, зря ты не сходил. Песня ко мне прилипла. Про Байрактар. Байрактар. Обалденно. Просто шик, блядь, красота. Мушрум. Ты Мушрум. добавил? Да, он мне грибочек добавил. А тебе? И столько соуса он добавил вот этого. Он А ты добавил заметил, у них там макароны, болоньеза и томатный. они по сути уже как-то полувареные, да? Он просто кидает в воду, доваривает маленько, чтобы они Догадал. согрелись, да. Все. Чтобы они были теплые. И зеленухой. Класс. Я с вами абсолютно согласна. С моречка придешь, такой аппетит просыпается. Как здорово, когда есть все включено. Что-то мне сейчас вам говорит, ой, нам 3 дня осталось. Я такая, Чё, уже домой? Не хочу. Ой, мы сейчас так классно полежали. Вы были абсолютно правы. Такой кайф. Я прям так насладилась. А дома надо что-то делать. Люди потянулись за шашлыком из курицы. Зеленушка. Видите, придерживаюсь ваших рекомендаций. Правильное питание, ПП. Салатик. Я так думаю, если бы там был шашлык из баранины, там бы была очередь. Не знаю, там курица что-то мне не очень аппетитно. Там она куриная грудка. Но она, по-моему, в каре. Сухой. Ну да. Хотя надо попробовать. Пасту они здесь делают очень хорошо. Ну что, моя брускетта. Так, в следующий раз надо куда-нибудь в Италию. Это я в последнее время на брускеты, на пасту. Понимаешь, это прям наше. Ну, кстати, прям красная, капец. Вован вообще прям как рак. Приедем с яркими доказательствами, что мы были на море. Будем всех бесить и раздражать. Когда все будут беленькие, замерзшие, будем такие яркие, румяные, довольные. Да? Давай. За наш прекрасный отдых. Спасибо. Замерзшие. Зря я к вам не прислушивалась, знаете, к вашим советам. Нужно так и отдыхать. Поваляться на классном пляжике, теплый песочек, знаете, теплое ласкающее солнышко. В тенечке так, знаете, прям так хорошо-хорошо, ты лежишь, кайфуешь.
Ничего тебе куда-то бежать не надо, ничего делать не надо. Не надо думать про еду, не надо думать про деньги. Вообще. Ни про какие кредиты. У меня даже вот это все из головы ушло. Знаете, мне так хорошо было. Вообще. Я договорилась про отличный интернет, который мне достался абсолютно бесплатно. Мне прям так по кайфу. Зря я вас давно не слушала. То есть даром. Спасибо вам большое, что подсказываете, как правильно нужно отдыхать. А что, знаете, куда ты постоянно рвалась, что-то делать, что-то показывать. Лежишь, балдеешь, кайфуешь. Я за вас наслаждаюсь. Да, как мы с Юлей говорили. Юля, ты за нас занимайся спортом, а мы за тебя выпьем. Вот. А мы за тебя будем ребятки, кушать и пить. да. Что, ребятки, вы работаете, а мы за вас отдохнем. Обалденно. Не знаешь, что хвататься. Там столько вкусной еды. Знаете, вот Египет, вы правильно пишете, банальщина вообще. Здесь был каждый второй. Но, блин, так это здорово очень, на самом деле, знаете, вырваться. Хотя, не знаю, в следующий раз надо на какие-то Мальдивы надо слетать. Раньше был. Надо слетать на Мальдивы. Вы абсолютно правы. Сейчас мы прилетим, возьмем очередной кредит и полетим на Мальдивы. Я надеюсь, нам его дадут? Мы же хотели здесь делать. А, точно. Блин, я же забыла. Ты чё? Хорошо, что ты мне напомнил. Байрактар. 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 Блин, классный суп. Мне прям понравился. Мне он прям зашел. Так, что у меня здесь? У меня здесь редиска. Видите, они ее здесь чистят. Ага. Прикольно. Это редиска. Она больно большая у них. Здесь, кстати, пока на пляже лежали, нам раз 5 или 6 подошли. Может, вам что-то принести? Может, вам что-нибудь это? Спросили. Вам, может быть, лежачок подвинуть. Сейчас вот тоже сели. Уже 5 раз. Вам все хорошо? Вам все нравится? Может, вам еще напитки какие-нибудь? Может, какие-то услуги дополнительные? Прям вообще, знаете, облизывают нас, вылизывают. Это самое. Ну, такой кайф. Вроде ты в каком-то банальном Египте, в котором был всякий, может его позволить себе любой, а ты себя чувствуешь здесь королем. Если не задумываться, можно представить себя в каком-то ОЭ, сервис соответствующий. Еще по кайфу. Переодеть персонал в эти одежды. Да. Не, наверное, тоже темненькие. Это, блин, знаете, вообще, буду теперь вас всегда слушать. Просто кайф. Мне нравится вот этот тайский салат. Бери. Ну, видите, не успела поставить, уже унести тарелку. А дома находишься, нужно все мыть, все делать. Валик. И тут Вован кайфует. Смотрите, какая у него довольная рожа. Да. Ну, блин, рожа, лицо. Физиономия. Хоть, знаете, вот так сделать прям. Когда бьешь сок, так вот. Так вот. А? Кстати, сок свежайший. Такое ощущение, что он даже свежевыжатый. Да. Я думаю, сейчас, наверное, пойду в бар, возьму что, мартини. не свежевыжатый? Возьму, наверное, мартини и какой-нибудь, знаете, вкусненький десертик. Какой? Не знаю. Там в баре нет десерта. Он там делал тортики. Ой, спасибо. Thank you. Он только поставил Вову, уже все уносит. Он говорит. Что за дела? Вообще, как так можно? Баловать туристов. Вообще, нас тут избаловали. Все.
Это прикиньте-то, вот что думать в том мы скандалим? Да потому что это все делаем мы. И все. Нам вот, давай кого-нибудь увезем отсюда. Вон того красивого мальчика. У нас, короче, чемодан большой. Он будет нас обслуживать дома. Дорого обойдется. Но он худенький, он малый кушает. Розовое вино. Слушайте, ну кайф. Вообще. Ой. Есть белое, красное, розовое. Да? Да. Вино. У меня нос красный. Не топ. Ага. Вроде не очень прижали. Да? Блин, Маша. Как-то так. Мне даже не знаю, чем сейчас заняться. Ну, кстати, есть это. Спа. Нам же давали это спа. Пойдем сходим на массаж. Чтобы нас умаслили этим маслом. Каким-нибудь. Чтобы наши разгоряченные тела были умаслены. Там на одного Расслабленным. 60 минут. По-братски поделим. Ребята, это кайф. Топ. Салатик. Правильно. Фузелини, кстати, очень вкусные. Такая девушка, да, крупненькая. Просто обалденно. Да? Музыка. Она специально какая-то заунывная. Я с вами согласна. Не хватает дискача. Чтобы меня здесь, знаете, танцевали красивые мулаты. Вот этого не хватает. Не приезжайте сюда. Плохой отель. Ужасный. Просто ужасный отель. Лишь не приезжать. Здесь это омаров, креветок. Ладно. Прихожу на ужин. И вчера креветки взяла. Точнее, вчера уже позавчера там. Представляете? Она вот такая вот с палец. Вот креветка вот такая с палец. Я-то думала, мне вот сейчас вот такую вот, извините, с руку мне вот креветку, да? Омара предложит, а мне какую-то мелкую паразита. Что такое? Ужасно. Ужасно. Так что я с вами согласна. Я с вами абсолютно согласна. Я с вами согласна во всем. Отель ужасный. Египет вообще отстой. Сейчас это. Чтобы пойдем в город брать кредит. Да? Давай. Хорошо. Хорошо. Байрактар. Байрактар. Не могу, прилипла песня. Какой пойдем банк? В Алекс-банк. Ну, здесь какие есть? Здесь только два я видел. Алекс-банк и QHB. Какой-то банк. Травы какой-то им кидали. Вообще отстой. Не говори. Фу. Все ужасно. Вода мелкая. Какие-то яхты стоят. Сейчас яхта, кстати, подходила к берегу и говорят, кто хочет покататься бесплатно. Мы такие, фу, у вас слишком маленькая яхта. Я на ней поеду. Фу, что за фигня? Короче, мы не поехали. Правильно вы говорите? Фигня полная. Никакого сервиса. Никакого. Все ужасно. Да, Вову?
Я же не так сказала. Да. А все верно? Да. Неа. Короче, девушки, правильно вы делаете. На работе, дома в России лучше намного. Здесь такой фигня. Домой хочу, знаете, девушки, каждый день домой хочу. Скорее убираться, мыть, стирать. Все это готовить, стоять у плиты. Я думаю, ну здесь же просто ужасно. Здесь ужасно. Да-да-да. Надо отсюда сваливать быстрее. На Мальдивы. Так что все, сейчас пойдем, возьмем этот кредит в банке и свалим. Поедем на Мальдивы. Хотя, не знаю, мне кажется, и там будет отстой. Вообще. Уж такой. Да, сколько дадут. Надо сколько дадут. Ну, посмотрим, да. В общем, девочки, вы абсолютно правы. Буду вас слушать намного больше. Вообще, идеально, конечно, знаете, сидеть дома, на диване, вот, пилить ногти самой себе. И вот давать всем советы. Вот это вот говно, вот это вот не говно. Вот. Но мне же с дома-то виднее, что я с вами абсолютно согласна. Вы абсолютно во всем правы. Что, простите меня, дуру грешную, что я вот так вот, как последняя кошелка, опростоволосилась, приехав в эту страну. Извините. Египет это ужасно. Ешь давай. Как это? Все, всем хорошего настроения. Люблю, целую. Девочки, пока-пока.